Добрый день! Тема нашего видеоурока – создание файлов запроса регистрации программы ИСПРО, а также я покажу вам, как втянуть лицензию в эту программу. Для того, чтобы сформировать файл запроса регистрации, нам нужно открыть программу ИСПРО. В меню «Общие справочники» находим карточку предприятия. Для того, чтобы сформировать файл запроса регистрации, нам нужно ввести некоторые первоначальные данные. Это наименование предприятия, код ЕГРПО, юридический и фактический адрес предприятия, руководителей, это руководитель организации, например, директор, его имя и идентификационный код, а также руководитель финансовой службы организации. Это может быть главный бухгалтер. Тоже имя, должность, идентификационный код. В меню параметры мы вносим данные о налоговой службе этого предприятия. Коды игр по налоговой службы, ее наименование, а также внутренние коды налоговой службы. После того, как мы внесли эти данные, мы можем сохранить их. Далее формируем файл запроса. Карточка «Сформировать файл запроса регистрации». По умолчанию этот файл формируется в диск C. Он будет называться bpro.brp. Если же вам неудобно, чтобы он формировался на этот диск, вы можете выбрать любой другой. Но мы будем формировать на этот диск. Нажимаем ОК. Файл запроса регистрации успешно сформирован. Далее этот файл мы можем отправить бухгалтеру по логистике, чтобы она смогла заказать э, файл лицензии. Лицензия на программу ISPRO выглядит таким образом. Это индивидуальный код этой лицензии формата WPQ. Втягивается она следующим образом. Заходим в администратор сервера приложений, меню менеджер, управление лицензиями, управление. Далее мы добавляем наш ключ лицензии. Программа пишет, что он считан, но пока что не используется. Для того, чтобы проверить, используется он или нет, мы можем перезагрузить программу. И увидеть это. Заходим снова в программу. Выбираем наше предприятие. Теперь в информационном меню. Мы посмотреть, есть ли у нас лицензия или она не подтянулась. Как видим, программа у нас теперь в рабочем состоянии. Также мы увидим, что это сетевая программа на 5 рабочих мест и что лицензия будет действовать на протяжении еще трех месяцев. Спасибо за внимание. До свидания.